Решил собрать культиватор для мотоблока. Вот так выглядит конструкция культиватора. Здесь уже сборка для правого колеса. Что нам понадобится? Это ножи. Вот у них такой заостренный кончик. Фреза с тупым концом. 8 болтов, 8 гаек. Разводной ключ сантехнический. Ключ 17 миллиметров. Такие шайбочки. Ну, здесь уже для левого колеса большой болт я закрепил с двух сторон с шайбочками. Так удобнее собирать будет. Итак, начнем нашу сборку для левого колеса. И здесь у нас тоже есть такие вот 4 ножа и 4 фрезы с затупленным концом. Болт у нас будет находиться в крайнем положении. А крепление к колесу — это будет вот это отверстие. Итак, начинаем крепление двух ножей. Пока просто зафиксируем болт и гайку, чтобы они не болтались. Так, одну часть культиватора зафиксировали. Приступаем к сборке второй части.
здесь тоже мы ставим направление ножей, чтобы было в одну и ту же сторону, как и внизу. И тоже временно наживляем болты, чтобы у нас ничего не упало. Все, конструкция культиватора для левого колеса готова. Направление ножей тоже в одну сторону идет. Крепиться будет к левому колесу вот здесь отверстие. Теперь осталось всю конструкцию закреплить. Все гайки, болты с помощью ключей. Thank you.
Итак, у нас готовы сборки культиватор для мотоблока, для левого и правого колеса.